связывает шампанское Моët Chandon и Харли Дэвидсон. То, что нужно вот на эту лапку, пока идет запчасть, вырезать. Вот режу. Сначала покрутить Харли Дэвидсон, скрутить его, а потом уже ехать. Screw it, let's ride. Блять, как обычно, Харли ломается вот в самый ненужный момент. Блять, нужно ехать, опаздываешь, сука. Он, блять, взял, сломался нахуй и никуда не едет. Просто ему похую, блять. У него отловила слабка, я не могу переключать передачи вниз, блять, только вверх. Ну, пиздец. Пришлось сначала покрутить Харли Дэвидсон, скрутить его, а потом уже ехать. Screw it, let's ride. Короче, остановился тут в полях. Нарисовалась проблема очередная. Просто слетела лапка КПП со шлицов. Вот там вот. Теперь просто провалилась. Провалилась, не могу никуда ехать. Блин, и как назло, не взял набор инструментов. Набор инструментов выложил куда-то. Блин, капец. Что делать сейчас, не знаю. Вот так стою. Подошел сейчас мотобрат с гаража, говорит, подходи, подъезжай, сейчас все сделаем. Короче, зря я ругался, есть люди добрые. Все, мотоцикл встал. На прикол, будет стоять здесь неделю, ждать, когда я приеду, поставлю прицеп и отвезу его на сервис. Короче, блин, подвел он меня. Нужно мне было сегодня ехать, сейчас придется, короче, весь план менять. Ну, ничего не поделаешь. Шлицы вот эти вот стерлись вот на этой передаче. Вот здесь вот. На сервисе попробовали у пацанов сделать. Там, сейчас заехал. Но надо снимать гусятницу. Надо все снимать. Как они все это делают, им неизвестно. Так что, screw it, let's ride. Вот вместо Харлея возвращаемся домой на машине. Харлей стоит на приколе.